Всем привет! С вами Угона Нет Ульяновск. Меня зовут Миронов Андрей. Сегодня поговорим о такой вещи, как напрасно выброшенные деньги или деньги на ветер. В работу заехал автомобиль Renault Duster в первом поколении. На него до нас установили вот такой вот иммобилайзер. Ну, точнее, от данного иммобилайзера вот так выглядит меточка. Теперь давайте посмотрим, как данный иммобилайзер смонтирован в данном автомобиле, и попробуем сделать кое-какие выводы. Значит, чтобы добраться до данного иммобилайзера, злоумышленнику нужно сделать следующее действие: отогнуть вот эту вот резинку и открыть вот этот вот ковер. Вот здесь у нас находится сам центральный блок данного иммобилайзера. Иммобилайзер неплохой, блокирует двигатель при начале движения, метка с диалоговым кодом, то есть данный иммобилайзер не подвержен электронному взлому и ретрансляции. Но вопрос в том, что мы сразу видим два проводочка, уходящие вот в этот жгут, и сразу же можем сделать вывод, что здесь заблокирован бензонасос или топливный насос, в зависимости от двигателя, какой устанавливается на автомобиль. Ну, в данном случае бензиновый двигатель, значит топливный бензиновый насос заблокирован. Доступ очень легкий, цепь элементарная, блокировка обходится элементарно, даже не заизолирована до конца, не в жгуте проводов. То есть по первичным признакам, что не работает насос, его не слышно сразу становится. Злоумышленник просто надрывает вот эти два проводочка и скручивает вместе. Автомобиль едет дальше. Либо, ну то есть он даже не будет обходить этот иммобилайзер, он его быстрее найдет и очень быстро его обезвредит. В данном случае иммобилайзер хороший, меточка 2.4 с диалоговым кодом, но смонтирован он очень плохо. Стоять перед злоумышленником данный иммобилайзер не сможет. Отсюда вывод: в данном случае это просто-напросто выброшенные деньги на ветер клиентам. Поэтому еще один вывод: выбирайте квалифицированных специалистов, выбирайте грамотные сервисы, проверенные сервисы по защите от угона, где вам действительно грамотно смонтируют различное охранное оборудование, и которое действительно будет сопротивляться различного рода видам угона. Благодарю вас за внимание. Подписывайтесь на наш канал, задавайте вопросы. Всего вам доброго.